Всем привет, с вами Анчик Мартынова. Сегодняшний мастер-класс посвящен весеннему и даже летнему воротнику из бусин и булавок. Его делать очень просто. Бусины можно использовать абсолютно любой формы и цвета. Если вам интересно, продолжайте смотреть. Материал, который нам понадобится. Бусины под жемчуг 6, 8 и 10 мм. Бусины 6 и 10 мм будут для каркаса, поэтому их необходимо 46 штук. Всех остальных бусин необходимо будет 45 штук. Бусины хрустальные 2 на 3 мм, 6 мм и овальные бусины 22 мм. Вместо них можно отлично использовать хрустальные капельки. Булавки 55 мм, 45 штук. Колечки по 5 мм, 6 штук. Замочек карабин 4 колота. Цепочка примерно 30 см. Леска 0,5 мм, зажигалка и пассатижи с ножницами. Итак, приступим. На все 45 булавок нанизываем наши бусины в порядке уменьшения. Так воротник будет очень гармонично смотреться. Булавки, в отличие от пинов, проще использовать, они жестче, а самое главное, если один раз сделать каркас для воротника, можно открывать булавки и менять бусины, как только они наскучат. Теперь отрезаем 50 см лески. Вместо лески можно использовать нить, шнур и даже атласную ленточку. На конце лески делаем 2 узелка. Лишнее отрезаем и подплавляем зажигалкой. Затем одеваем колод и закрываем его. Так мы получили красивый и прочный край лески. Сделаем две такие основы. Теперь начинаем нанизывать жемчужные бусины по 6 и 10 мм. На одну леску пойдут крупные, а на вторую мелкие. Между бусинами нанизываем наши булавки. Основа с крупными бусинами должна проходить в нижнем отверстии булавки, а с мелкими бусинами в верхнем. После того, как мы нанизали все булавки, нанизываем на основу колод и делаем узелок на расстоянии 1 см от последней бусины. Это для того, чтобы воротник был мягким и красиво ложился. Затем при помощи колечек подсоединяем основу воротника к цепочке с замочком. Thank you.
Ну вот и все, воротник готов. Он вышел очень красивый. Весит он всего 250 грамм. Это почти не ощущается в носке. Если вам понравился мастер-класс, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал, если еще не подписались. До новых встреч, всем пока-пока!